в деревне, в праздник, под окном помещичьих хором народ толпился. На белку в колесе зевал он и дивился. Вблизи из березы ей дивился тоже дрозд. Так бегала она, что лапки лишь мелькали, и раздувался пышный хвост. «Землячка старая, — спросил тут дрозд, — нельзя ли узнать, что делаешь ты здесь?» «Ха, милый друг, тружусь день весь. Я по делам гонца у барина большого. Да так, что нет времени ни пить, ни есть, ни даже духу перевесть!» И белка в колесе бежать пустилась снова. «Да, улетая, — думал дрозд, — то мне ясно, что ты бежишь, а все на том же ты окне. Посмотришь на дельца иного, хлопочет, мечется, ему удивятся все. Он, кажется, из кожи рвется, да только вот вперед не подается, как белка в колесе».